Здравствуйте, друзья! Меня зовут Вадим Прядко, я ветеринарный врач и оказываю платную ветеринарную помощь онлайн крупному рогатому скоту, козам, овцам и свиньям. Друзья, вот с какой проблемой ко мне обратились люди. Ягненку 19 дней, написала мне хозяйка. Мама отказалась от него, пришлось выкармливать из соски. На второй неделе стал есть немного корма, сено жевал, лизунец. Утром и вечером выводили во двор на солнышко побегать. В один день заметила, что меньше стал бегать, больше лежать стал, а в последние 2 дня дышать стал тяжело, особенно как поест. Сосет молоко с большим аппетитом, но после как будто захлебывается и начинает носом шмыгать, как будто в нос попало молоко, и потом стоит долго на одном месте, тяжело дыша и затем засыпает. Выкармливаю уже не в первый раз, такое вижу впервые. Всегда были бодренькие и живенькие, и ничем не отличались от сверстников, которые под мамками. Я расспросил о деталях родов, методе выпойки, температуре тела и исключил дефект неба под названием волчья пасть. Это важно, потому что при выпойке из ведра молоко может попадать в носовую полость, если ягненок жадно пьет, а при дефекте неба носовая и ротовая полости частично соединены, что тоже создает предпосылки для попадания молока в носовую полость. Когда я исключил эти диагнозы, осталась пневмония. Я прописал комплексный протокол терапии из препаратов для людей, и результат не застал себя ждать. Через 7 дней малыш полностью восстановился. Привет. Как себя чувствуешь? Хорошо себя чувствуешь? Дядя Вадиму скажем спасибо? И дышим уже хорошо, да? И кушаем хорошо. Вот мы какие. Чему, Халёся, сейчас я тебе дам молочка. Друзья, если ваш ягненок или козленок заболел и вы сами не можете поставить диагноз и назначить лечение, вы всегда можете обратиться ко мне за платной консультацией. А если вам нужно больше информации о выращивании, кормлении и лечении, вступайте в мое платное сообщество в Телеграме. В сообществе вы сможете получить практические знания о том, как в сложных ситуациях помогать своим животным. На вот таких случаях из моей практики учиться не допускать собственных ошибок, а также бесплатно лечить своих животных. Берегите своих животных. До свидания.